Всем привет! Вы на канале Dasha Models, и сегодня я буду собирать новинку от фирмы Звезда. Это танк Т-62 в 72 масштабе. И эта модель стоит, наверное, 1500, и это довольно дешевая модель по современным меркам. Хотя лет 5 назад за 1500 можно было спокойно купить и собрать что-то в 35 масштабе, но, к сожалению, уже не сегодня. 1500 это уже средняя цена для 72 масштаба. Так что, надеюсь, это видео будет интересным. Давайте собирать. Итак, давайте посмотрим на коробку. И здесь колонна Т-62 едет по какой-то грунтовой дороге вдоль поля, леса, где-то по пересеченной местности практически. Это модель в 72 масштабе. И, соответственно, готовая модель у Звезды не окрашена. Не знаю, эту серию именно этого масштаба производитель показывает просто как тестовую сборку модели. Без окраски и без различных эффектов. И на этих кадрах можно очень здорово рассмотреть стыкуемость и детализацию танка. Хотя, мне кажется, окрашенная версия выглядит куда более эффектно. А купить все необходимое для моделизма вы можете в магазине «Модельная лавка». Там вы всегда сможете найти свежие модели от АВД и не только. А еще там гибкая система скидок и очень удобная доставка. А применяя этот промокод для своей первой покупки, вы сэкономите 500 рублей на свой первый заказ и заодно поддержите регулярность выхода моих видео. Ссылочка на магазин и промокод есть в описании к видео. И, кстати, это очень ранняя версия танка Т-62, и у Звезды этот набор выходил ранее в 35 масштабе. И насколько я знаю, что, скорее всего, прототипом этого танка являлся танк, который выставляется в музее Вадима Задорожного. И вы можете посмотреть, как выглядит этот танк, буквально и пощупать его в этом музее. Давайте приступим к сборке. Открываем коробочку. А здесь у нас инструкция, детали. Кстати, здесь полунаборные траки, что очень удобно. В коробке у нас инструкция по окраске. Это классический вариант раннего танка Т-62, который находился, например, в Кантемировской дивизии в 70-е годы на службе. И декали классические для советских танков, просто выбор разнообразных цифр. Ну а больше моих фото и видео вне моделизма вы можете найти на моей страничке на Бусти. Там вы также сможете поддержать мою деятельность и попасть в титры к видео. Ссылочка на Бусти есть в описании к видео, так что тоже рекомендую подписаться еще и на мой Телеграм. Там оперативно выходит информация о моих новых видео на канале Dasha Models и Dasha Technic. Ссылочка на Телеграм есть тоже в описании. И давайте начнем с рассмотра инструкции. Здесь первый шаг. И здесь нам необходимы детали А1 и также Б24, 25, 30, ну и так далее. И как мы ищем детали? Тут у нас есть такая схемка расположения деталей на рамочках. То есть деталь А1, вот она собственно одна, она отдельно просто лежала в пакете с деталями. И, например, деталь Б24. То есть мы ищем рамочку Б. Тут, видите, цифрами обозначены детали, то есть мы ищем 24-ю деталь. Как правило, они идут по порядку. И вот она. Соответственно, мы берем рамочку, смотрим. Тут также цифрами все обозначено. Подписано, что это рамочка Б. Ну или русская В. И вот 24-я деталь. Мы ее теперь должны достать из этой рамочки при помощи бокорезов. Я бокорезы прислоняю плоской стороной к детали и аккуратно откусываю с двух сторон. Так, деталь у меня освобождена. Теперь ее необходимо немножко обработать, прежде чем приклеить на модель. Соответственно, я беру надфиль и убираю вот этот бугорок, который остался от рамочки. Все, деталь готова. И теперь ее можно поставить на нашу модель. В соответствии со схемой располагаем деталь А1. То есть, как вы видите, такие большие круглые выступы у нас идут, можно сказать, впереди. А эту деталь мы ставим вот на это посадочное место. Видите, здесь две маленьких точечки
два маленьких отверстия. И мы сопоставляем отверстия со штырьками на детали и примериваем. Так, деталь отлично встала. И теперь можно при помощи клея зафиксировать эту деталь. Маленькое количество клея необходимо распределить. Прям чуть-чуть. Потому что клей, он разъедает пластик. И потом, засыхая, получается у нас очень прочное, почти сварное соединение. А теперь я перехожу к установке катков, и я их заранее склеила из двух половинок, как это указано на подшагах в инструкции. Соответственно, их тут почему-то два вида катков. Ну, начнем с крайних. Тут есть отверстия, и им надо попасть на вот этот штырь. Оп. Оп. Кстати, они встают очень хорошо без клея. Что, в принципе, можно, наверное, и не приклеивать. И теперь средние каточки также отверстиями насаживаем на штырьки. Где это нижняя часть, верхняя часть и задняя часть. Так, примеряем. Так, ну и третья деталь сюда. Все. Итак, за кадром я дособрала недостающие элементы корпуса, и, собственно, он собран. Тут нужно было приклеить несколько лючков, там разные тросы, ничего сложного. И также я собрала башню. Она тоже состоит, можно сказать, из трех частей. Это орудие, нижняя часть, верхняя часть и несколько довольно мелких элементов, такие как поручни, фары и там пулемет. Ну, собственно, полчаса и башня была готова. И теперь необходимо сопоставить корпус с башней, и наш танк готов. Сопоставить вот эти отверстия с соответствующими ответными частями башни. Оп, и проворачиваем с небольшим нажимом. И все, наш танк готов. В начале окрасочных работ я загрунтую танк. Этот шаг нужен для того, чтобы краска гарантированно зацепилась за поверхность пластика. А потом аэрографом я нарисую черные тени с акцентом на те места, где есть вероятность, что будут непрокрасы модели. А далее я наношу базовый защитный цвет танка. Это ранний вариант танка Т-62, поэтому тут выбор невелик. В этой модификации Т-62 не отправлялись на экспорт и служили только в советских танковых частях, так что камуфляж тут будет неуместен. Т-62 нередко попадал на мой рабочий стол, и самый первый вариант этого танка был в 35-м масштабе. Я его собирала 2 года назад. Это была та же модель от звезды, точнее, это точно такая же модификация Т-62, то есть ранняя. А потом мне довелось поработать над модернизированной версией танка Т-62, которая воевала в Афганистане. И это был подарок для ветерана той войны. И обратите внимание, что в качестве дополнительной защиты кормы башни служат запасные траки. А недавно я построила модель танка Т-62 образца 1974 года. А этот вариант от базового танка отличается зенитным пулеметом и улучшенными прицельными приспособлениями. И, кстати, видео о всех этих 3 танках вы можете найти на моем канале. И время ручных работ мне надо окрасить катки, гусеницы и шансовый инструмент. Я нарочно приклеила траки и катки до окраски. Я так посчитала, что труды с ручной окраской будут меньше, чем потом приклеивать окрашенные детали на суперклей. В 1960 году арсенал бронетанковой техники нашей страны пополнился танком Т-62, и внешне он был очень похож на предыдущие Т-54 и Т-55, но его главной изюминкой была новейшая пушка калибра 115 мм, причем эта пушка обладала уникальными возможностями. Дело в том, что она была гладкоствольной. И на первый взгляд такое решение – это шаг назад, ведь все знают, что гладкоствольными были самые первые пушки и бомбардиры, которые появились еще на заре огнестрельного оружия. Стреляли они круглыми ядрами или картечью, а потому они не обладали ни хорошей дальнобойностью, ни приемлемой меткостью стрельбы.
И время смывки. Это очень маленькая модель в маленьком масштабе и в зеленом цвете. Так что тут будет оптимально применить черную смывку для выделения деталей. Масляными точками я придам однородному зеленому цвету больше разнообразия. После этого приема модель будет смотреться немножко интересней. Лишь в конце XIX века в армиях разных стран и на флотах появились нарезные орудия. Длинный заостренный снаряд, проходя по стволу во время выстрела, получал вращательное движение вокруг своей продольной оси, а потому и летел гораздо дальше. При этом нарезное орудие было гораздо точнее, чем гладкоствольное. И неудивительно, что все танковые пушки до появления Т-62 были нарезными, а совершенствование танкового вооружения шло по одному пути. Пушка становилась все более длинной, а ее калибр все больше и больше. Для того, чтобы успешно бить перспективные западные танки, требовалось оснастить наши боевые машины орудием непременно больших размеров. И сухой кистью я выделю рельеф боевой машины, а серебрянкой я обозначу потертости на траках. И вот такой танк Т-62 у меня получился, а его старший собрат стоит у меня на полочке. Так что, если вы не видели постройку Т-модели, то смело переходите в плейлист и ищите этот танк в моем видео. До новых встреч. Пока-пока. Там, где грязь